Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Хаку, и мы продолжаем проходить игру под названием Firewatch. Итак, мы должны найти лук в Апите. Так, где он? А я где? В Апите Стейшн. Хорошо, давайте мы обойдем. И тут лук в Апите. Так, давно не было видео на канале. Хорошо. И вот оно появилось. Да. Все-таки интересно будет, что там на этом лугу в Апите, кто нас ударил, тудым-сюдым. Угу. Мне кажется, Девайло что-то знает о этих подробностях. Так, я, по-моему, звуки очень сильно уменьшил. Во. Вот так-то лучше. Этот ящик мы исследовали. Да. Хорошо. Пойдем через пещерку. Ой-ой-ой, здесь кровавые стены. А там до сих пор закрыто. Так, друзья, давайте я сделаю звук немножко все-таки потише, потому что я до сих пор боюсь играть в эту игру. После того, как нас ударили, конечно, извиняюсь, что серия была без звука, прошлая. Мне не нравится чувствовать себя уязвимой, тут нельзя просто вызвать полицию. Так. Отлично, здесь вроде получше. У него был отец, чтобы его защитить, нет? Так, да. Ты не думаешь, что он мог... Нет, наверное, ты прав. Это было 3 года назад. Он уже в старших классах школы. Он на летних каникулах. Так, окей. Че же там будет у нас? А мы вообще правильно идем? Где мы? А зачем я сюда иду? Ладно, по барабану, давайте пройдемся. Так, убери карту. И этот компас. Все, сейчас заберемся, посмотрим. Что да как. Почему и как. Господи, сколько здесь надо лазить по камням. Не знаю, я, кстати, пробую записывать через бандикам сейчас, потому что прошлые видюхи были через фрап. Здесь вроде FPS побольше, кстати, получается. Да-да-да. Так, здесь у нас дом вроде, да? Ого, пожарный не собирается утихать. Нет, поэтому те парни пришли сюда, проконтролировать его выгорание. Ай. Там пожар кренделя, которому мы дали название. Да-да-да. Так, давайте уже на этот лук в Апите. Где мы? А нафига я сюда иду? Короче, куда судьба нас приведет, туда и пойдем. Все равно пока вроде нормально. Херак. О, здесь ящик еще один с припасами. 1, 2, 3, 4. Открыто. Карту мы скопировали. Отличненько. Так, карта, да, записка.
Очень хочется, чтобы высшие силы не послали. Опять Дэйв какой-то. Чё за Дэйв? Может, это нам поможет, кстати. Нет, нам больше ничего не надо. Hey, I'm out where they were doing the controlled burn. I thought you were headed to Wapiti Meadows. It's on the opposite side of your area, north of the lake. All right, good to know. Окей, буду Let me знать. know what you find. What happens if a controlled burn gets out of control? Someone gets fired. Так, а я куда иду? Я, походу, не туда. Ugh, are you serious? Oh, come on. That one was an honest accident. I'm not even in the mood for wordplay. That's how wound up all this shit has me. Так, а сейчас я туда иду? Да, вроде. Вроде туда. Ой-ой-ой, какие деревья. Как же тут все выжжено, обалдеть. Так, мне надо как-то перебраться. Что это такое? Это пух? Ты чё, а пух? Хорошо. Хорошо живем. Хорошо продвигаемся. Так, давайте обратим внимание на карту. Да, я иду к тому месту, куда надо. А чё такое? А мне туда надо, друзья. Не могу. Так, ладно, давайте сходим в обратную сторону. Сейчас посмотрим, что да как, почему и как. Мне кажется, вон там через верх как-то можно пройти. Или нельзя? Зараза, не проходит. Хорошо. Так, друзья, давайте я поставлю на паузу и посмотрим, что будет дальше. Я попробую сейчас как-нибудь добраться до этого луга Вапити и вернусь. Друзья, здесь какие-то снегоходы. Poor bastards was Только cruising что нашел. across this Так, pond сейчас. and dumped it. That was not a fun hike back to civilization. Ясно. Снегоходики. Пока бежал, нашел снегоходы разбитые. Круто, чё? Хотел на самом деле на Вапити показать уже. Если я до него добрался бы. Опа-на. Так, через него нельзя пересечь. Да, нельзя пересечь. Ах, жалко. Господи, как я шел-то? Давайте прыгнем с высоты. Опа. Хо-хо-хо. Hey, I wandered into an old Эй, я cabin. набрел на старый лагерь скаутов. Я сначала осмотрюсь, хорошо? All right. Хорошо, это зона ответственности команды, которая проводила контролируемое выгорание. Держи меня в курсе, ладно? Sure thing. Конечно. You ever talk to any of the scouts? No, they haven't been out here in a while, and I generally don't have a lot to say to preteens. I guess these little Я так shelters понимаю, were это маленькие укрытия, где они держат Past скаутов. 35 years, yeah. I found an axe. Я нашел топор. If one of the crew left it, that thing is actually Если его оставил один из членов команды, он называется... This thing will be a huge help. for both getting through the backcountry and getting through that Для fence. того, чтобы пройти через заросли и прорваться... А, вот зачем нам топор, ясно. Вернуться на лог Вапити.
Ох, ё-моё. Давай, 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 падай. А вот мы себе и мостик сделали. Ну, Алёша. Отлично. Отлично. Мы вообще где? Где мы? Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ясно. Мы сами не знаем где. Вот это круто. Ладно, в принципе, топор это полезная штука. Знаешь, забавный факт о старой доброй Делайле. Okay. Окей. Я немного страдаю накопительством. I have no doubt. Без сомнения, это очень важная информация. Я храню все. Например, у меня полный ящик штрафов за парковку в неположенном месте. Wow, that's very thorough yet completely irresponsible of you. Congrats. But I'm not so good with the following up with stuff part. So those parking То есть tickets- эти штрафы... Yeah, they're all on Да, me. они все не I'm in оплачены. scourge of every meter made from here to Mexico. Anywho, I was digging through all of my documents and Плохая. notes, and I found something from Плохая April девочка. about a fence in the Делайла. middle of the woods at Wapiti Хотя Meadows. какая-то девочка, это женщина. Delilah. I know. It's about how we're supposed to report any damage to our bosses or university officials University? because they're doing some sort of study. It's a research site. Ай. The question is, what do we think they're studying? Us. They're Они researching us. нас. Они исследуют нас. We think they're studying you and me. Ты думаешь, они изучают тебя и меня? Yeah, I mean, maybe it's about studying two strangers who talk every day. Like, if you put someone in isolation with someone else, what they do. Yeah, that's what I think. Да, я думаю так. Fuck that. Ну нахер их. Agreed. Согласен. I think we should allow for the possibility that this is all just a big misunderstanding, but God, if you saw what you said you did, fuck, Henry. Yeah, I saw it. Ай. Okay, so what's next? Just on my way back, in and out of trees in the middle of nowhere. Do you see anybody? No, definitely not. All right, so tell me what you think of this. Did you just cough? Ты только что кашлянул? Нет, а ты только что кашляла? Нет. Fuck. О, черт. There isn't any way someone. Ведь кто-то другой дозорный не может быть на этой линии, так? No. Нет, без модификации наших раций это невозможно. What about when I heard you talking to someone else? I just left your line open. That's not what this is. Я просто оставил свою линию. Иди в свою башню, запри дверь, не уходи, не используй свою рацию, я с тобой свяжусь. Ты меня понял? Я с тобой свяжусь. I will call you. Ой, друзья, день 77. Давайте на этом закончим. Всем спасибо за просмотр. В этой серии мы много чего узнали. Я много чего узнал. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте большой палец вверх. С вами был Хаку. Всем пока-пока.